встаньте. Посмотрите, хорошо ли. Ой, барышня, какая же вы у нас красавица. Наша невеста лучше всех. Князь будет доволен. Невеста готова. Приказывайте подать карету. С Богом. Ну, дети. Благословляю тебя, Маша. Папенька! Возьмите же ее. Папенька. Возьмите же ее. Ничего, ничего. Что? Ничего, ничего. Это всегда так бывает. Это всегда так бывает. Бедная девочка, все образуется. В церкви стояла карета, там пышная свадьба была. Все гости нарядно одеты, невеста всех краше была. Все гости нарядно одеты, невеста все краше была. На ней было белое платье, венок был приколот из роз. Она на святое распятие смотрела сквозь радугу слез. Горели венчальные свечи, невеста стояла бледна. Священнику клятвенной речи сказать не хотела она. Священнику клятвенной речи хотела она. Когда ей священник на палец одел золотое кольцо, из глаз ее горькие слезы ручьем полились на лицо. Из глаз ее полились на лицо. Я слышал, в толпе говорили: жених неприглядный такой. Напрасно девицу убили, и вышел я вслед за толпой. Стояла карета, там пышная свадьба была. Все гости нарядно одеты, невеста всех краше была. Все гости нарядно одеты. Я не обманула. Я ждала вас до последних минут. Но теперь говорю вам, поздно. Пустите нас.